Добрый вечер, Денис, село Дальник, Кавидяпольский район. Тут, короче, есть мужик с Зиночкой, они ходят сапавить огороды. Решили шашлык сделать, праздник себе устроить. Устроили праздник всему селу. получается первое предупреждение, то, что не убирают траву сухую возле ворот. Это производит все. Не только здесь у нас в Дальнике. Это производит Малая Долина, Александровка и каждое село. Вот такое же творится у нас возле каждых ворот. Так что люди добрые, пожалуйста, я тоже как спасатель, я прошу вас, лучше скосить каждый возле своих ворот, привести в порядок хотя бы. Это будет уже намного проще даже для наших пожарников и даже для вас самих будет прекрасно. Так что просим, даже Авидеополь, всех просим, нашу всю громаду просим, чтобы каждый возле своих ворот хоть Маломальский, спасил бы траву.